Доброго времени. На этом видео посмотрим на такой ресивер от фирмы Dual Studio Concept модель CR9065. Послушаем его с такими колонками от фирмы Aiwa в моделях NM820 SX, NM820. Включим, послушаем радиоэфир. Как он звучит, мне очень понравилось. Звучит действительно сочно, объемно. Причем все темброблоки, бас и требл находятся в нейтрале. Автопульс также работает очень хорошо. Есть индикатор уровня сигнала. Ти слухаєш? Люкс. Радіо Максимум. И есть память на 30 радиостанций в нем. Ячейки памяти находятся здесь. Очень приятно звучащий аппарат. Но нужно немножко подстраивать антенну. Здесь простая проволочная антенна подсоединена. Очень хорошее звучание у этого аппарата. Рекомендую, если нужно озвучивать небольшие второстепенные помещения. И если есть желание сэкономить на тюнере, здесь очень хороший чувствительный тюнер с памятью на 30 радиостанций. Вот такие есть входы, фонокорректор, причем каждый вход озаглавлен соответствующей надписью. Есть два диапазона, средне- и длинноволновые, кроме FM. Дальше вход CD-дискового проигрывателя, обозначенный светоиндикатором CD. Tape Monitor 1, Tape Monitor, Tape 2 здесь есть, также загорается. И видеовход, то есть фактически это AUX. Ну и в общем-то все работает. Loudness, Direct звучание, обход темброблока, то есть отключение бас и требл в режиме Direct. Ну и в общем-то аппарат достаточно мощный. На кусок проволочки принимает очень качественно. Звучит даже без loudness очень хорошо, а с loudness просто великолепно. Регулятор вот этот громкости выполнен из металла, очень приятный такой на ощупь, а передняя панель все-таки выполнена из пластика. Красивый вот шрифт, Studio Concept, Surround Sound, Remote Control, то есть предусмотрено управление пультом дистанционного управления этим ресивером. Есть две группы акустики, A и B. Выход на наушники есть. Ну и покажу, как сзади он выглядит. Что здесь есть? Проволочная антенна, позолоченные входы мы видим для фона и для CD. Зажимы для двух групп акустики. Акустика 8-омная, можно использовать зажимы обыкновенные и так называемые бананы. Ну и вот
сам шильд с надписью Germany, Западная Германия. Мощный радиатор, и на нем закреплены 4 каких-то качественных транзистора. Я не присматривался. Но, в общем-то, звук очень классный. Все входы работают, все переключатели работают. Автопоиск станций также работает. В общем, такой сочный звук, даже при отсутствии коррекции высоких и низких частот. Сейчас, кстати, Direct включен. А если немножко обогатить высокими низами, то просто... Перес FM. Taste of tears lose their taste for kissing. Музика української перемоги. Радіо Байрактар. Народ, який боронить свою землю, перемогти неможливо. Наближаємо нашу перемогу разом. Спасибо за просмотр. Мир Украине. Всем пока.